Приветствую всех на моем канале. Тема сегодняшнего видео — это китайская бензиновая зажигалка. Ссылку на нее ищите в описании под видео. Китайцы делают их со всякими разными надписями, символами, узорами, фонариками и так далее. Но это всего лишь выпендрёж. От зажигалки требуется что? Правильно, давать огонь. Все остальное лишнее и не нужно. Принцип работы всем известен. На пропитанный бензином фитиль высекается искра. И последний загорается, а точнее не он, а пары бензина, которые испаряются с его поверхности. Тушится простым закрытием крышки. Ну и тут еще с краю маленький фиксатор крышки. В закрытом состоянии он упирается и держит крышку через перегородку. Той самой крышки, вот ее видно. Вот он, когда закрывается зажигалка, он так щелкает и удерживает от открытия. Разбирается зажигалка очень просто. Все внутренности полностью вытягиваются из корпуса. По бокам нанесены надписи, вот с этой стороны и с другой. Так, ну думаю, видно. Снизу есть доступ к материалу, который нужно пропитывать бензином. По центру видно проходит фитиль и винтик, за которым прячется кремень. Сейчас его раскрутим и посмотрим. Ну вот и сам винт поджимной. Нужно его откручивать очень аккуратно, так как пружинка, упираясь в него, выстреливает, и он вылетает. Та самая пружинка с упором. Ну и вот совсем маленький кусочек кремния. Я его взял в пинцет, чтобы был заметен, так как в пальцах его не показать. Так, теперь все соберем, заправим и можно пользоваться. Заправлять я буду специальным бензином для зажигалок, но, наверное, подойдет и простой бензин, хотя я не пробовал и советовать не берусь. Для удобства я использую вот такую вот трубочку. Ну и, наверное, будет достаточно этого. Так, сейчас, как было, на место вставим. Бензин убираем. Так, все, зажигалка заправлена, собрана. Пробуем зажечь. Горит. Пламя высотой примерно 5 сантиметров. На этом все. Оценивайте видео, подписывайтесь на канал. Всем пока.